Добрый день, приветствую 6А класс на уроке географии. Тема нашего сегодняшнего урока – это ветер. Что по плану? Понятие о ветре, да, вспомним, как он возникает, какие процессы существуют, влияющие на силу ветра, его направление. Классификация ветров, постоянные, сезонные и суточные ветра. Сделаем небольшие схемки в ваших тетрадях и подведем итоги нашего с вами урока. Итак, давайте вспомним, о чем мы говорили на прошлом уроке. Тема его была, если вы кто вспомнит, конечно, это атмосферное давление. И мы с вами четко говорили о том, что ветер возникает в результате разности давления. То есть вообще любое движение – это разность чего-либо. В нашем случае разность давления. Итак, разность между циклонами и антициклонами в первую очередь. Антициклон – это область повышенного давления. Если вы помните, повышенное давление. Почему высокое давление? А очень просто. Воздух-то холодный. Холодный воздух начинает сжиматься. Молекулы сжимаются. Плотность воздуха в разы увеличивается. И у нас формируются нисходящие токи воздуха. Вот они пошли. Нисходящие токи воздуха. Давление высокое. У нас с вами антициклон. Когда у нас с вами процесс прогревания идет, да, воздух становится разряженным, молекулы расходятся друг от друга, поднимаются вверх. Такие вот, они как шарики от пинг-понга, начинают молекулы раскидываться. Токи начинают идти вверх. Вверх это, соответственно, низкое давление. И из области высокого давления в область низкого возникает наш с вами ветер. Вот оно, движение из области высокого в область низкого. Всегда можно вспомнить тот самый принцип насоса. Да, когда мы начинаем ручным насосом пользоваться, то нажимаем на поршень, который сжимает молекулы воздуха, увеличивает их плотность, увеличивает давление, и ветру ничего не остается, как идти из области высокого давления в область низкого давления, допустим, шины или камеры мячика. Ветер у нас действует точно так же. То есть, по сути дела, ветер – это движение воздуха из области повышенного давления в область пониженного. Какие бывают ветра? Их мы можем с вами разделить на три таких больших типа. Первый тип – это постоянные ветра. Постоянные ветра возникают в таком глобальном аспекте, то есть они характерны для всей планеты Земля, они очень серьезно влияют на наш, в первую очередь, климат, не сколько на погоду, насколько на климат, и связаны с разностью поясов давления, да, которые находятся в разных широтах. Сезонные ветра. Сезон означает, что это некий сезон года. То есть они будут менять свое направление в зависимости от какой у нас сейчас сезон. Либо лето, либо зима, весна, осень и так далее. И местные ветра. Местные ветра тоже меняют свое направление в разные стороны в зависимости только не от сезона года, а от времени суток, к примеру. Или от, там, допустим, барической обстановки, да, от того, как будет меняться атмосферное давление, допустим. Итак, перед нами схема. Это схема постоянных ветров. Надеюсь, все догадались, что речь идет о планете Земля. Вот такой вот белый шарик. Буковками В красным цветом у меня обозначена область высокого давления, буковками N область низкого давления. И они чередуются как тельняшка. Вот посмотрите, экватор – это низкое давление. Вот, самое важное запомнить, что экватор – это низкое давление, а дальше они чередуются. То есть высокое, низкое, высокое, низкое, высокое, низкое. Вот экватор – это низкое давление. Здесь больше всего выпадает осадков. Здесь самая высокая у нас с вами облачность. Здесь довольно-таки сильные ветра возникают. Дальше идут тропики. Тропики у нас область высокого давления. Опять умеренные широты – область низкого давления, полюс высокого. То же самое у нас в южном полушарии. Низкое давление – экватор, тропики – высокое, умеренное – низкое, полюс – высокое давление. Итак, исходя из определения, мы с вами говорили о том, что ветер у нас дует из области высокого давления в область низкого. Получается вот такое направление. Из высокого в низкое. Да, и если бы мы, например, вот находимся здесь, на широтах, да, умеренных широтах северного полушария, то у нас либо был бы
северный ветер, приносящий холодные воздушные массы, либо был бы южный ветер, приносящий жаркие тропические воздушные массы. То есть, либо холодный, либо горячий воздух. Такого средненького не дано. Так оно было бы так, если бы не вращение Земли вокруг своей оси. Дело в том, что наша Земля вращается очень быстро. Значит, один оборот 24 часа, я напомню вам. К примеру, Сатурн делает один оборот за 20 земных лет, 29 даже, 29 земных лет. Представьте себе, как ему тяжело, да, вращаться. А наша Земля 24 часа уже один оборот. И здесь мы должны вспомнить урок по географии в 5 классе, когда мы говорили об осевом вращении Земли, которое дает нам не только смену дня и ночи, но еще и так называемую силу Кориолиса. Что же такая за сила такая у нас? Это сила, которая отклоняет движение тел в северном полушарии вправо, в южном влево. И посмотрите, что происходит с нашим ветром. Траектория движения ветра начинает меняться. Она идет не четко к югу, да, в северном полушарии, а ветра у нас дуют не северные, а ветра дуют северо-восточные. Вот посмотрите, северо-восточный ветер. Он дует с северо-востока. Северо-восточный ветер дует с северо-востока. А в южном полушарии, посмотрите, у нас с юго-востока. Вот он пошел. И, в общем-то, если мы посмотрим, то направление будет преобладать, смотрите, какое? Восточное. То есть, если речь идет об экваторе, да, и тропических, экваториальных тропических широтах, то здесь в целом будут преобладать восточные ветра. И такие ветра называются пассаты. Вот они. Преобладающие ветра пассатные. Да, пассатная циркуляция еще говорят. Да, то есть, когда у нас с востока на запад. Что же в наших широтах? Посмотрите. Направление не север, а северо-западный ветер. Не южный, а юго-западный ветер. И у нас везде запад. Да? Отсюда и название западный перенос. Очень важное такое явление, серьезно влияющее на климат. Если бы у нас не если бы западный перенос не работал, а работала бы точно такая же восточная циркуляция, как у пассатов, да, тогда мы получили следующее. На Дальнем Востоке не было бы вечной мерзлоты. То есть сейчас на Дальнем Востоке вечная мерзлота. Почему? Потому что континентальность климата очень высокая. Получается, что ветра дуют с запада на восток, и западный Атлантический океан, он формирует, по сути дела, весь климат Евразии. А на востоке у нас Тихий океан, самый большой, казалось бы, да, но он в меньшей степени практически не участвует в формировании климата. Что происходит? Если бы у нас с вами ветра дули, как пассаты, с востока на запад, то мы бы получили следующее. У нас бы Дальний Восток был бы таким тепленьким, да, как Франция, там, допустим, Германия. А все, что касается Западной Европы, там была бы вечная мерзлота. Но у нас с вами западный перенос. Западный перенос – это когда ветра дуют с запада на восток. Я вам предлагаю сейчас сделать небольшую схемку вот этого самого глобального круговорота, да, вот этих вот постоянных ветров. Я делаю это все в такой вот рисовалке, вы у себя рисуете в тетради. Так, потолще сделаю. У меня здесь все будет разноцветным, я уж воспользуюсь таким инструментом. Вы можете все одними цветами делать. Итак, на экваторе низкое давление. Дальше тропики будут формировать высокое давление. Умеренные широты будут формировать у нас с вами опять низкое давление. И на полюсах будет высокое давление. Опять чередуем тропики – высокое давление, полюс – высокое давление, и здесь у нас с вами низкое давление. Так, теперь, опа, что-то оно у меня поменялось. Давайте еще раз. Низкое давление на умеренных широтах.
Так, теперь мы подпишем это все дело. Да, давайте. Значит, я буковками, вы словами пишите. Экватор, тропики, умеренные широты, полюс. Опять тропики, умеренные широты. Несмотря на то, что здесь у нас в основном вода, суши практически нет, но тем не менее умеренные широты присутствуют. Полюс. И дальше подпишем буковками В высокое давление. Буковками В высокое давление. Да, вот оно у нас здесь. И буковками N низкое. N низкое. И как будут дуть наши с вами ветра. Давайте начнем с наших широт. Северо-западные ветра будут у нас с вами преобладать. И юго-западные. А здесь как бы у нас обратная такая ситуация. Они вот так идут. Да? Вот так. Здесь у нас пассатная циркуляция. Пассатная циркуляция на тропических и умеренных широтах. Здесь у нас все также идет. Итак, очень важно нам с вами отметить, что ветер будет дуть с запада на восток. С запада на восток. Здесь в северных широтах. И здесь же у нас с вами в южных широтах, умеренных широтах. И обратная ситуация, когда у нас... Нет, не так. Обратное направление. Да. И обратная ситуация это пассаты. Пассаты. И давайте подпишем. Вы опять-таки словами напишите, а я напишу... Я тоже напишу. Пассаты. И западный перенос. Вот они, постоянные ветра. Вот такая схемка должна быть у вас в тетради. И, пожалуйста, запомните, что в наших широтах дуют ветра с запада на восток. Это очень важно и пригодится нам в дальнейшем на уроках географии уже в ближайшее время. Так, мы с вами возвращаемся к нашей презентации. Следующий у нас с вами идет следующий подтип ветров – это муссонные ветра или сезонные. Здесь мы муссонные рассмотрим. В чем здесь особенность? Ну, начнем с того, что муссоны вообще возникает с востока. Да? Это вот тот самый дальневосточный тип климата, когда у нас влияние, допустим, если про Евразию говорим, влияние Тихого океана идет. В чем особенность? Дело в том, что если мы вспомним с вами особенности нагрева воды и суши, то первое, что мы должно прийти на ум, это то, что суша быстро нагревается и быстро остывает. А вода делает это все очень медленно. Медленно нагревается, медленно остывает. Что у нас происходит зимой? Зимой суша прогревается слабо. Она не практически, она холодная, она быстро остыла. Соответственно, она холодная. Океан еще только остывает. Океан теплее зимой, нежели суша. И у нас, раз это холодная температура, то воздух будет холодным, а раз воздух холодный, то, соответственно, давление высокое. Здесь у нас воздух теплый, а раз теплый он поднимается вверх, давление будет низкое. И вот у нас как идет. С суши, да, с земли на воду, на океан начинает дуть ветер. И особенности, допустим, муссонного типа климата заключаются в следующем. Ветра холодные
приносящие малое количество осадков, потому что антициклон здесь. Антициклон это всегда ясная, безветренная погода, да, не приносящая никаких облаков и осадков здесь нет. Зато океан, низкое давление, здесь облака у вас скапливаются, и, соответственно, если мы говорим о климате муссонном, да, тех мест, где муссоны преобладают, то зима здесь холодная, ясная и без ветра. Снега практически нет. То есть очень мало снега, и даже у нас вот половодье возникает на Дальнем Востоке, к примеру, не как обычно на всей территории, на большей части территории России где-нибудь в апреле, да, или в марте, а в мае или в июне даже, потому что нечему таять, снега-то нет. Он не выпал за зиму. А вот летом происходит обратная ситуация. Посмотрите, что происходит. Здесь у нас океан уже остыл, он еще только-только начинает нагреваться, ему надо очень много времени на то, чтобы нагреться, зато суша уже нагрелась, она уже быстро нагрелась. Соответственно, нагретая суша дает восходящие токи воздуха. Восходящие токи воздуха формируют низкое давление. Низкое давление, значит, сюда будет дуть ветер. А холодный океан формирует высокое давление. И что у нас возникает? Прохладное, дождливое лето. То есть ветра, дующие с океана на материк, приносят, все равно процесс испарения идет, приносят большое количество осадков. И вот тут реки начинают питаться тем самой дождевой водой. Я вам предлагаю точно так же сделать вот такие зарисовочки. Сейчас мы удалим предыдущий рисунок. Сделать зарисовочки. Значит, здесь у нас будет с вами суша. Здесь будет океан. Именно вот речь пойдет о суше и океане, о материке и океане. Потому что если мы будем говорить про местные ветра, то здесь водоем может быть намного меньше. Итак, ну давайте зиму. Зима. Зимой у нас здесь прохладно. На суше может быть минус 20. Зато над океаном температура может быть положительная. Плюс, допустим, 10 градусов. Где теплее? Конечно, над океаном. Плюс 10 градусов. Соответственно, возникают восходящие токи воздуха. Возникают восходящие токи воздуха, и давление будет низким. Где холодно? Холодно у нас над сушей. Там зима. Формируются нисходящие токи воздуха. Погода ясная. Там, где у нас высокое давление, всегда ясная погода. Ветра нет. Нет осадков. Соответственно, холодно. Мороз и солнце день чудесный. На том случае, где у нас муссонный тип климата. И что у нас возникает? Общее движение воздуха. Вот в таком направлении. Вот в таком. Из области высокого давления в область низкого. У нас из холодной суши дует ветер на теплый океан. Так, подпишем, что это муссоны. Муссонные ветра. Муссоны. Не путать с массонами. Так, это все, что касается... Так, нет, я вот это тут не уберу. Это касается зимы. Теперь летом. Что происходит летом? Ситуация у нас меняется. Меняется кардинально. Та же самая суша. Тот же самый океан. И что идет далее? Здесь у нас уже, допустим, плюс 20. А здесь
Пускай плюс 5. Не успел прогреться наш океан. И несмотря на то, что у нас положительные, да, температуры, пишем, что это лето. Муссоны, лето. Не успевает прогреться наш океан. Соответственно, в океане возникает холодный воздух. Холодный воздух — это всегда высокое давление. Над сушей идет активное испарение. Любое испарение — это разряженный воздух. Разряженный воздух — это низкое давление. И по общему правилу, как у нас с вами идет движение из области высокого давления в область низкого. И в данном случае, посмотрите, ветер начинает двигаться с океана на сушу. Соответственно, принося с собой такую дождливую погоду. Да, лето прохладное, дождливое, да, потому что не только ветер приносит с собой влагу, но еще и приносит температуру воздуха. Вот так у нас действуют муссоны. Муссонный тип климата. Далее, это были сезонные ветра, которые меняются в зависимости от времени года. Местные ветра. Ну, на самом деле их много. Мы с вами самые основные разберем. Это бриз, фен и бор. Зарисуем с вами бриз. Как он возникает? Все то же самое. Все то же самое, только в микромасштабах. То же самое, что с муссонами. Смотрите, вот у нас идет днем суша хорошо прогрета. Да, это вот вспоминайте, жаркие такие дни, летние, да, когда жарко на суше, при этом вода прохладная. Да. Для того, чтобы нам каким-то образом охладиться, мы бегом к водоему. И правильно делаем. Почему? Потому что вода еще не успела прогреться полностью. Соответственно, холодная вода – это нисходящие токи воздуха, это высокое давление. Теплая суша — это восходящие токи воздуха, низкое давление. И у нас с вами с моря ветер дул. Да, то есть в данном случае не обязательно, что это море. Это может быть любой водоем, довольно-таки крупный, как, к примеру, какое-нибудь, я не знаю, там, озеро. Тоже Челябинские озера, действует все то же самое. Значит, и, соответственно, ветер дует с озера на сушу. Ночью все меняется, все абсолютно по-другому. У нас с вами возникает прогрев, вернее, как прогрева хватает для того, чтобы выходили восходящие токи воздуха. Вспоминайте, когда вы ночью купались. Да, было такое дело. Купались. И, соответственно, восходящие токи воздуха, они формируют такие низкое давление, зато у нас с вами высокое давление на суше. И вот он, с суши на море теперь дует ветер, с земли на воду, да, меняет свое направление. Давайте это все дело зарисуем. Берем наши муссоны. Подпишем, что это бриз. Такой ветер называется бриз. Слышали явно такое название, оно очень популярное. Итак, у нас тот же самый расклад, только здесь я напишу вода. Водоем может быть намного меньше, как я уже говорил. Здесь суша. Так, ну и обозначим, что у нас здесь с вами день. Вот он, светит солнышко. Жаркий день. Вот у нас температуры. Здесь, допустим, плюс 25. Суша уже прогрелась. Вода еще не прогрелась. Здесь плюс 10. Соответственно, где не прогрето, где холоднее, там будет возникать высокое давление. Где высокое давление, там нисходящие токи воздуха. Где жарче, там восходящие токи воздуха. Вспоминайте вот эту вот жара, асфальт плавится, вот эти вот потоки. Мы о них будем говорить с вами, когда будем проходить оптические явления в атмосфере.
И вот оно, движение воздуха. Вот оно пошло. С моря на, или с любого водоема на сушу. Поэтому, когда вам жарко, жаркий день, вы идете к водоему, все верно, даже если вы не купаетесь, вас будет одувать более прохладный воздух, нежели это бы происходило в другом месте. Так, дальше. Меняем ситуацию полностью. Здесь у нас будет с вами сейчас ночь. Ночь. Здесь суша. Здесь вода. У нас с вами ночь. Вот такое. Звезды. Значит, ночью. Давайте посмотрим, что с нашими температурами происходит. Вода-то уже нагрелась. Вода-то уже может быть плюс 18. Да, прошло 2-3 часа, а суша уже остывает. Плюс 12, к примеру. Плюс 12 градусов. Опять смотрим, значит, где у нас холоднее? Холоднее на суше. Соответственно, здесь будет высокое давление. Высокое давление и токи воздуха будут нисходящие. Где у нас теплее? Теплее на воде. Восходящие токи воздуха. Соответственно, вот у нас низкое давление. И ветер будет в данном случае менять свое направление в зависимости от времени суток. У нас ночь из области высокого давления в область низкого давления. Видите, все логично. Все логично. Вот. Когда мы стоим с вами вечером, водичка теплая, значит, и ветер дует уже с суши на море. Суши на море. Но это не один такой ветер. Бриз просто чаще всего нам будет встречаться. Самый такой вот яркий пример. Еще у нас есть два похожих по принципу возникновения ветра. Это ветер Бора и ветер Фен. Значит, различаться они будут только температурой, которую они приносят. Смотрите, в чем сущность этих двух ветров. Во-первых, это горные ветра. В некой котловине, в неком долине горной, да, изменилось давление. В частности, пришло высокое давление. Высокое давление начинает выжимать воздух. Чаще всего у нас здесь возникает холодный воздух. Это связано с тем, что чем выше, тем холоднее. И что происходит? Из области высокого давления в область низкой. И вот он, холодный горный ветер, начинает опускаться вниз. И приносит с собой холодную, да, низкие температуры, промерзлую такую вот погоду. Может быть даже и осадки, даже чаще всего, поскольку идет низкое давление. Холодный воздух с гор – это ветер Бора. Фен имеет принцип тот же, только у нас тот самый сильный нисходящий поток, это сильное давление, да, начинает выдавливать не холодный, а теплый воздух. Да, и даже название фен было бытовой прибор фен, как раз таки горячий теплый воздух, который дует, да, он был взят из названия ветра фен. Да, когда с гор дует теплый воздух, просто-напросто, значит, у нас вот это высокое давление выдавило не холодный, а теплый воздух. Принцип вот такой. Значит, в чем и как измеряют наш с вами ветер? Две очень важные характеристики. Первая – это характеристика, откуда дует ветер. И здесь, наверное, один из самых таких популярных метеорологических приборов. На первом месте популярности все-таки термометр. Да, мы все время узнаем температуру воздуха, поэтому даже в детском саду знают, что термометр для измерения температуры. И второй по популярности это флюгер. Да, вот флюгер, довольно-таки простой приборчик, он показывает, откуда дует ветер.
да, откуда дует ветер. Это очень важно, потому что в зависимости от того, откуда он дует, у нас приходят разные воздушные массы. Если говорить про Челябинск, если, допустим, северный ветер, он принесет понижение температуры, южный – повышение температуры, западный чаще всего влажный, а восточный чаще всего сухой. Да, поэтому очень важно знать. Измеряется направление ветра в румбах. Это северо-восток, восток, северо-северо-восток, к примеру, да, 16 частей делится наш горизонт, стороны горизонта. И дальше мы смотрим, куда дует ветер. И второй приборчик, его уже мало кто знает, это анимометр. Но его можно очень часто увидеть, допустим, на башенных кранах. Он измеряет силу ветра. Силу ветра очень важно знать. Значит, поскольку если у нас она превышает, допустим, 25 к 30 метров в секунду, это уже ураган. Это уже ураган, это уже такой режим очень опасный, могут быть разрушения и прочие неприятности. Значит, измеряется в метрах в секунду, сколько метров в секунду пройдет наш ветер. Еще как фиксируют данные. Вот перед вами роза ветров. Прошлый карантин мы с вами строили вот такую розу ветров. Большинство справилось с этим заданием. Строится она элементарно. Значит, вам необходимо посчитать количество дней, когда в какой день преобладало какое направление ветра. Вот смотрите, вот здесь вот видно, что 22 раза дул северо-западный ветер. Это может быть за месяц, за квартал, за полторы недели, за неделю, допустим, роза ветров и так далее. В зависимости от того, какие цели ставились. Да, вот северо-западный ветер. Что это значит северо-западный ветер? Значит, название ветра определяется, откуда он дует. Откуда дует? С севера, допустим, да? Северный ветер дул 17 лет. А куда он дует? Он дует с севера на юг. Смотрите, с севера на юг. В данном случае северо-западный ветер, значит, преобладал. А куда он дул? На юго-восток. Не смотрите на эти стрелочки. Эти стрелочки лишь показывают, значит, направление сторон горизонта. Будьте внимательны, пожалуйста. Итак, еще раз. Ветер северо-западный, а дует он на юго-восток. Преобладает количество, да, смотрим самое большое количество у нас направлений, больше всего северо-восточный, меньше всего юго-восточный направление. Так. Еще хочу с вами поделиться вот таким вот ресурсом. Сейчас я перейду на сайт. Это общедоступный ресурс Винди. Он показывает в реальном времени, как дуют ветра. Посмотрите, вот у нас в данном случае преобладает юго-западный ветер. Юго-западный ветер на Челябинск. Я запись делаю, значит, у нас 3 числа в пятницу. И вот как дуют ветра. Ну, вплоть тут можно это на карты Google, да, или Яндекс написано. Вот можно прямо посмотреть. Вплоть до своего дома. Но я в этот режим специально не буду входить, поскольку мне интересно следующее. Посмотрите, вот здесь вот указано атмосферное давление в миллиметрах ртутного столба. И если у нас речь идет о таком голубом цвете, это правый нижний угол, посмотрите, то мы имеем низкое давление. Если фиолетовый, то это высокое давление. И можно посмотреть, где у нас сейчас циклоны и антициклоны. И вот, посмотрите, вот у нас на восток, вот на восток, смотрите, какой гигантский антициклон, вот здесь вот еще больше. Вот тут вот он вообще здоровый около. Вот здесь вот муссонный тип климата начинает действовать. Вот видно? Вот. Смотрите, антициклон уже. Смотрите, как закручивается. Вот циклон. А это гигантский антициклон. Вот он, гигантский антициклон, приносящий морозную, смотрите, да, минус 13 у людей, морозную погоду, ясную, но при этом ясную. Зато
Вот он, рядышком. Небольшой, но антициклон. Вот он, небольшой антициклон. Темный цвет, это показывает очень высокое давление. И тут же у нас находится рядышком здоровый циклон, который идет с запада. Вот видно, на западе циклон, потому что здесь у нас Атлантический океан. Вот он приносит. И вот мы между ними. Да? Вот на такой зеленой полосе. Это такая вот климатическая, если можно так выразиться, норма. И у нас такая вот разница. И чем мы будем ближе к этой разнице, я вам покажу сейчас, вот здесь можно запустить прогноз. Делается он очень сложно, идут расчеты. И чем больше у нас разница в давлении, тем сильнее будет дуть ветер. Вот сильный ветер — это тот случай, когда у нас с вами, вот посмотрите, когда у нас с вами рядом циклон и антициклон. Вот чем ближе циклон с антициклоном, тем сильнее будет ветер. Вот такой вот прогноз к воскресенью, да, посмотрим. Вы этот урок будете смотреть в понедельник. Давайте сравним, получился ли прогноз, который дал этот сайт. Вот, пожалуйста, у нас должен быть восточный ветер. Восточный ветер преобладать. И судя по тому, что приходит циклон, должна быть пасмурная погода. Выгляните за окошко, посмотрите. Тучи. Должны быть тучи. Вот, не знаю, посмотрим, получится или нет. Вот такой сайт. Можете потом на него зайти, посмотреть. Здесь можно увидеть и облачность, и да, вот они. Облака, как у нас распространяются. Чем белее, тем, соответственно, больше облаков. И, значит, волны, и дождь с грозой, да, где они будут. И прочее. Полазите. Любопытный сайт, мне он очень нравится. Так, возвращаемся мы к нашему уроку. Вот, это основные моменты. И давайте сегодня еще подведем итоги нашего урока. Итак, давление воздуха у нас зависит в первую очередь от температуры воздуха. Возникают они, когда у нас идут восходящие токи воздуха, да, они будут приводить к понижению давления, в нисходящий к повышению. Разница атмосферного давления будет формировать либо сильные ветра, либо слабые ветра. Ветер дует из-за разности давления. Ветра у нас будут делиться на 3 больших категории: постоянные, они глобальные. Значит, дальше идут у нас локальные ветра, или их называют сезонными, в зависимости, они будут менять свое направление в зависимости от сезонов года. И последнее — это местные ветра, которые дуют в зависимости от времени суток. На этом у меня все. Пожалуйста, посмотрите еще раз внимательно инструкции. Там будут указаны особенности домашнего задания. В частности, у нас идет номенклатура. Пожалуйста, выучите номенклатуру. О том, как она будет проходить, я вам сообщу чуть позже. Я ее максимально сократил, поэтому воспользуйтесь тем листом, который находится на портале Медис. Всем спасибо. До следующей встречи. Увидимся с вами.